дорогие ребята. Скажите, пожалуйста, вы любите ходить в гости? Ну, конечно, любите. Об этом не стоило даже спрашивать. В гостях бывает очень весело. Там угощают всякой вкусной едой. Особенно, если вы приезжаете в гости к любимой бабушке или тете. А если бы вы спросили об этом у Петруся и Каси, они бы с восторгом ответили, что тетушка Ива угощает их самыми вкусными на свете лепешками. Вы спросите, кто такие Петрусь и Кася? Я вам сразу скажу. Это очень симпатичные дети, брат и сестра. Итак, мы с вами в доме у тети Ивы, а дом ее под высокими каштанами. Там обычно очень тихо, но только не в те дни, когда приезжают дети Петрусь и Кася. Тогда тетя Ива готовит особенно вкусные лепешки. Чайник на кухне напевает и насвистывает, а стаканы в буфете... О, слышите? Слышите? Начинают негромко позванивать. Петрусь, а ты хотел бы, чтобы из буфета вышел дядя Звон? Что бы он стал делать? Он бы выпил твой чай и стал бы звонить в твой стакан, как в колокольчик. А ты бы хотела, чтобы в окно влез лопуховый растрепыш? Хотела бы. А что бы он стал делать? Он бы разукрасил твои косы репьями. А ты бы хотел, чтобы твоя лепешка росла и стала как дом? Хотел бы. А что бы тогда было? В доме поселился бы изюм сладкие глазки. А что бы он там делал? Ты бы съедал в доме сладкое окошко, а он бы вставлял новое. Пошли гулять. Пошли. А ты бы хотела, чтобы здесь, прямо посреди сада, появился тигр? Хотела бы. Ой! Чего ты? Вон, погляди, тигр. Вон, возле клумбы с анютиными глазками. Это же кот, ты Моник. Ой, и вправду тигр. Ну, конечно. Тигр, тигруня, постой, куда же ты? Погляди. Там, где он прошел, валяется ключик. Тигр его потерял. Не потерял, а подарил нам. Он подумал, что ключик может нам пригодиться. Пошли за тигром. Ой, он идет в дом. Смотри, свернул к лесенке на чердак. Как же он войдет? Дверь-то закрыта. А вот и вошел. Толкнул лапой, и все.
Пошли мы. На чердаке в углу стоял конь. Он печально поглядел на вошедших. Черная грива его была в пыли, подставка с колесиками тоже, и он не ждал от жизни ничего веселого. Старые часы показывали 12 часов какого-то давно прошедшего дня. Старые шляпы, зонты, абажуры висели под потолком, затянутые паутиной. У кресла не было спинки, и сохранился только один подлокотник, резной деревянный лев. Тигр вспрыгнул на кресло. Видишь, тут его королевство. Тут живут конь и лев. Слышишь, слышишь? Затикали часы. Тик-так, тик-так. Пойдем-ка отсюда, Петрусь, я немного боюсь. Мы завтра сюда вернемся. Ой, гляди, и тигр за нами. Сейчас тетя даст ему молока и позовет. Тымоник, Тымоник. Она же не знает, что он тигр. Она думает, что это обыкновенный кот по имени Тымоник. Знаешь, Кася, если тигру сказать волшебные слова, то еще неизвестно, что может получиться. А что? Чудо. Пусть будет чудо. Скажи волшебные слова. Они тебе известны? Да. Ой. Тигр, тигр, златоглаз, не ходи один без нас. Мы пойдем с тобой повсюду. Прикажи, и будет чудо.
как закачались маки. Ой, с одного облетели лепестки. А под ними был домик. Он похож на маковую головку, верно? Только очень большой. Смотри-ка, дверца. Я открою ее волшебным ключиком. Ага, видишь, там кто-то есть внутри. Да это тот самый смешной король, помнишь? Он поет что-то. Как зашепчет спелый мак, он зашепчет тихо так. Ой, кто там? Это мы, Кася и Петрусь. Ах, вот кто. Это тот самый король, которого мы смастерили для своего кукольного театра еще в прошлом году. Помнишь, Кася? Ну да. Но король тогда так таинственно исчез, что пришлось менять все представление. Вместо короля на сцене выступал глиняный петушок с отбитым гребнем. Ну да, конечно, помню. Ты как тут очутился, смешной король? Я тут живу, а вы меня ищете. Я убежал от вас. Знаем, что убежал, и зря испортил нам такое представление. А почему это ты, а? О, как это почему? Корону вы мне не сделали? Не сделали? Да. Это раз. А бороды у меня не было. Два. Да. А что это за король такой, без короны и бороды? Да, Петрусь, он прав, мы его сделали наспех. Да, мы тогда поторопились. Да, это еще не все. Мантию мне сшили из куклячьего платья. Королевская мантия в горошек. Невиданное дело, да? Да. Я уже не говорю о туфлях. Обе на правую ногу. Одну взяли у куклы Амельки, а другую у Мирабельки. Ну не сердись, пойдем с нами. Мы сделаем тебе прекрасную мантию и корону. Нет, не пойду. Как зашепчет спелый мак, он зашепчет тихо так. Будьте ко мне, прошу я вас, в маковковый час, в маковковый час. Ну что же, жди нас к себе в маковковый час. Петрусь и Кася вышли из маковского домика. Петрусь запер дверь снаружи тем же ключиком, но только он успел повернуть ключ, как домик исчез. Откуда-то спустилось цветное облачко из лепестков, и вот уже на грядке просто стояли и тихо покачивались маки. Белые, розовые, лиловые. В траве лежал кот Тымоник и мыл языком лапки. А на следующий день шел дождь. Он чисто вымыл траву и дорожки, а лужи превратил в озера. По этим озерам плыли и исчезали пузыри. Не каждый знает, что в пузырях плавают дождевые человечки. А Петрусь знал об этом. Они так быстро исчезают, эти дождевые человечки, что их даже не успеваешь заметить. А мне очень хочется на них поглядеть. Тогда надо попросить кота Тымоника, то есть тигра. Вот и он. Тут как тут. Тигр, тигр, златоглаз, не ходи один без нас. Мы пойдем с тобой повсюду. Прикажи, и будет чудо. Ой, Кася, смотри, как растет вон тот пузырь. Какой? Вот этот?
Вижу, он стал как стеклянная лодка, а в лодке стоит дождевой человечек в шляпе и пелеринке. В лодочке светлой, в лодочке легкой, давайте поедем далеко. Он приглашает нас сесть в лодку. Прыгнем к нему. Конечно. Опа! И тигр с нами. Ты куда везешь нас, дождевой человечек? За 3-9 ливней в дождевом краю фонтаны играют и ливни поют. А вот там наш капкан, дождевой дворец. Какой красивый, весь сверкает. Дождевой человечек. В этом дворце живет самый главный дождь. Да, и здесь дождевые человечки плетут из цветов разноцветную радугу. Где она? Сейчас они повесят ее на небо. Вот она. Ой, Петрусь, гляди, наш тигр стал каким-то голубым. и ты голубая. А ты зеленоватый, а теперь оранжевый. Это от радуги, да? Конечно.
По ту сторону ворот большой дождь уже не шумел, а только маленький дождичек накрапывал на прощание. На большой луже уже не было пузырей. Нет, один пузырь был. Он быстро уплывал, становясь все меньше и меньше. В нем стоял дождевой человечек и махал своей большой шляпой. Пошли и мы домой. Тетя, пожалуй, будет сердиться, скажет, что мы опять промочили ноги. Конечно, она же не знает про дождевых человечков. Настал новый день. На улице было жарко, как в Африке. Даже не хотелось идти гулять. Тетя Ива позволила Касе вытереть пыль в большой комнате. И Кася обещала, что не разобьет стеклянный абажур, и вазу тоже не разобьет, и слоника не сломает. Этот слоник был очень печальным. Кася осторожно вытерла тряпочкой большие слоновые уши, а он смотрел на Касю своими маленькими глазками. Казалось, будто он чем-то расстроен. Кася показала слона тете Иве, и тетя Ива рассказала, что прежде их было двое. Этот слон и слоненок. А после ремонта слоненок куда-то потерялся, ведь вещи выносили прямо на улицу. Когда тетя Ива ушла, Кася погладила большие уши слоника. Так вот почему ты такой грустный. А кто тут грустный? Слон. У него потерялся слоненок. Слоненок. Наверное, попал в ловушку. Понимаешь, Кася, он мог удрать в Африку, а в Африке ведь ловят слонов. Как же быть? Идем. Мы должны разыскать слоненка, а то бедный слон совсем пропадет с горя. Зови тигра. Кс-кс-кс. Ты моник, а то есть тигр, иди сюда. Тигр, тигр, златоглаз. Ты думаешь, тигр хорошо знает Африку? Конечно, пошли за ним. Ах, какие колючие кусты в Африке! И как здесь жарко!
Конечно, знаю. Это слоненок. А вон яма. Ну-ка, заглянем. Кася, Кася, он там. Где? Да вон же, вон в траве. Честное слово. Ой, правда! Надо его поскорее вытащить из ямы. Но как? А мы прокопаем ход. Видишь, здесь песок немного осыпался. Да. Иди, малыш, иди сюда, иди. Ой, Конрад, смотри, он хоть и маленький, а от его топота прям земля трясется. Ура, я так люблю спасать слонов. Когда вечером слоненка показали тете, она очень удивилась. А слоны теперь стояли рядом. И Большой не был грустным. Он был рад, что слоненок нашелся. Так прошло еще много дней. А потом настало время прощаться. Петрусь и Кася стали собираться в город. Они сбегали к ручью, набрали камешков на память. По ручью плыл большой лист. Он был зеленый, но на нем были красные и желтые знаки. Это письмо от дождевых человечков. А что они нам пишут? Сейчас прочтем. Вы помните дождевый край, где дождик льется вечно. Вы помните друзей своих, дождевых человечков. Теперь вы не услышите, как в дождик мы поем. Теперь вы не увидите, как радугу плетем. До свидания, дождевые человечки. До свидания.
давай навестим макового короля. Давай, теперь побежали? Да. Интересно, перестал он на нас сердиться? А вот его домик. Послушай, там что-то шуршит. Тише, Кася. Это маковый король разговаривает со своей свитой. Ну, не будем ему мешать. Пошли попрощаемся с конем и львом. Ребята забрались на чердак. Лев дремал, и конь дремал, опустив голову. Петрусь потрепал коня по холке, Кася погладила льва. Прощай, конь. Прощай, лев. Часы молчали, стрелки не двигались. Волшебство кончилось. Петрусь и Кася легко сбежали с лестницы. Возле дома стоял и ждал их рыжий пушистый зверь. И ты хочешь попрощаться с нами, ты, Моника? Ах, как нам будет не доставать тебя. До свидания, ты, Моника. До свидания, тигр.